теперь э, растения делают не только такой вот важный э, науки науке процесс, как фотосинтез, выделение кислорода с помощью э, солнца, но также еще и раздают, что вы думали, Wi-Fi, мало того, еще и подзарядку отдают. Просто так, в Дубае все это появилось уже. Так, просто у Дубая находится уже две пальмы, которые вы сейчас постригаете, они живлятся солнечным светлом и можете подзарядить ваши гаджеты. До того же, он раздает Wi-Fi, а в будущем будут перетворяться на пункты гроши, грошей, то есть на усиляки, как они там называются? Слово выпало у меня. В... в смысле пункты А. Имеешь в виду, что а, вскоре они могут работать как банкомат. О, Кстати, банкоматы. Кстати, помимо этого всего, а, эти прекрасные экологичные пальмы, они заряжаются с помощью солнышка, естественно. И пока в городе стоят всего две, да, как ты уже сказал, но через год уже будет около 103. Круто, круто, год, круто. И круто. будем ожидать у нас в Украине их также кстати, на самом деле вместе с этим мы у наших танцевальных и музыкальных гениев готовы сейчас расспрашивать о разных диковинках. Например, ну вот страшно минди, ин, меня интересует, что такое Бувузела. Я уже заговариваюсь даже. Бувузела, вы слышали? Артисты, может, слышали, что это? Ву-Ву Вувузела. Вувузела. Була така група колись Вузу, вхід у змінному взуті. Ребят, тільки не обіжайтеся. Вузу – це була дитинка, коли вони виросла, стала доросла команда під назвою Вувузела. Вувузела, ну це зрозуміло, це я вам зараз секрет небольшой відкрою. Вувузела – це... Это... Вуву, а це на французькому. Хай у себе буде якийсь травяний чай. Це ж якийсь італійський корінь. Це сусід Єті. яке то ім'я иностранное. Вова Зелла Олеговна. Ты такая прекрасная, Вова Зелла. Вова Зельвова. Признайся всем, что ты Вова Зела. В детстве все так тебя и называли. Тут все понятно. Видно, что среди наших артистов настоящих болельщиков футбола нет совершенно, потому что бобузела, по сути, это такой себе некий инструмент, это, знаете, рожок длиной до метра, который используют футбольные болельщики во время матча, и все вот эти вот ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, насправді він ще Больше. жахливіше лунає і насправді його заборонили під час футбольних матчів навіть заносити на е, футбольне поле тому, що такий зойкіт був неймовірний, що просто не могли не могли навіть футболісти м'ячика пинати. Час розірвати шаблон новий бомбічно кокосовий нескафетри в одному представляє мікс креативних винаходів, фантастичних гаджетів та кульних IT-проєктів у стартап шоу на М1. Наступна технология, которую будем рассматривать, это гаджет, который будет и ваш телевизор в планшет. И делать это он будет все, всего за 99 долларов. Представьте себе специальная штуку, которая цепляется на ваш экран телевизора и Даджет помогает, Мэй. и позволяет вам и сделать громкость, и яркость. Все это сделать с помощью нескольких э, сенсорных э, точечек своих и с помощью ваших пальцев. Теперь мне ну, нужно да. будет просить э, парня приносить помощь пульт, например, или же звоните другу, говорите, что-то у меня с пультом не так, теперь не знаю, как дойти до этого. Короче, все просто. Там находится датчики руку. Вы налаштовываете этот гаджет на свой телеэкран, точнее на свой телевизор, и потом mm -hmm. он безлитковый, куда вы там <laughs> тапаете по экрану. Вы просто так, все это работает. Короче, оно ну, прикольно, звучано, но все же таки можно купить дороже а... игрушку и <laughs> разважаться еще веселее. Но не непогано. Виявляється, що нарешті можно друкувати 3D-принтером просто склом. Это такая революция, потому что до этого використовували другие материалы, а скло, ну, оно же таке. Его нужно очень сильно нагревать, чтобы что-то сделать. Так вот, нарешті за допомогою специальных двух камер в одни нагревается скло, а в іншій все виробляється, тобто есть все это светится, достигає, И при этом еще, ну, как Смотрите, сказати? как это красиво. Очередной прорыв в сфере 3D-печати. Стекло, которое действительно можно использовать в качестве печатного материала. И это заслуга, кстати, американских ученых, уже не голландских. Попрошу. Я прогадал это слово, слово. Данный сплав... процесс осуществляется с помощью камер, одна из которых играет роль картриджа при температуре 1037 градусов по Цельсию, а вторая же помогает сплавлять, как ты сказал, детали. Горячее mm -hmm. стекло, кстати, очень похоже на мороженка, а это похоже на пиалочки для мороженка. Ну и, короче, это можно будет использовать в будивництве, это по первых но а по-третье, по четвертое по-пятое, десятое, это можно действительно сделать клевый декор. І ми сьогодні танцюємо. Лайк, що там співає. Завтра ми знову будемо розподіляти ці е, ролі. Ти будеш співати, я буду танцювати. Ви будете дивитися стартап шоу на М1 Конечно. і будете набувати розуму. Естественно, тому що завтра ми зустрічаємося в той же в то саме, в тому самому місці на М1. Бай, вай фай.